Центр ремонта автомобильных кондиционеров. Audi A3, машинка, система работает исправно, клиента беспокоит посторонний шум, который раздается из компрессора кондиционера. Проблема в подшипнике шкива. Снимаем компрессор, меняем подшипник. Компрессор с муфтой сейчас на моечке, и вот нам принесли уже снятый компрессор из стороннего сервиса. Тоже с этой же проблемой. Такой же компрессор, такая же проблема, но более ярко выражена.